Всем привет-привет, вы на канале Лиза Симпсон, и сегодня я решила снять видео по Некреатор. В этом видео мое лицо вы увидите, может, только в конце. А так, вот, будете смотреть только на комп, вот. А я эту поняшку еще не создавала. Я вот открыла по Некреатор, буду создавать поняшку. Здесь ее размеры. Я выберу ну как, э, это даже не размеры. Может, и размеры или сколько ей лет. Я выберу размерчик э, где-то вот так вот. Вот, вот так вот красивая фигурка такая. Потом это что? Это у нас э, ножки. Насколько должны быть тоненькие, есть вообще такое жеребо. Ну, я сделала такой, как раз вот. Не очень... Толстый, не очень вот такое вот нормально да потом это у нас размер шеи ну шею я наверное вообще трогать не буду потому что мне и так нравится потом ее цвет вот какой вот будет вот здесь я наверное выберу какой-то что ли наверное вот черный окей черный дальше это будет по-моему цвет гривы Вот я тоже выберу черный. Так вот, чтобы он было немного виднее. Так вот, чтобы. Потом я выбираю тоже черный. И э -э, вот так вот. Кажется, нормально. Э -э, потом. Э -э, вот у нас есть какое, оно типа будет вот здесь вот эти узорчики. И, ну я даже не знаю, может, вот так вот это, вот это вот это. Это вот еще размеры я вам уже показывала. Вот так вот. Потом мы с вами открываем голову. Поскольку мы уже все сделали. Можете сделать вот такой вот. Нет, такой, но не миленькое. Наверное, выберем э, вот такое вот обычное. Потом э, здесь можно сделать такой вот носик. Прикольно будет. Э, Как-то поняшь, когда мы сделаем бирок глазка у меня будет такого вот. Широкая, миленькая, красивая. Э, волосы. Волосы это типа самый главный момент. Волосы, наверное, нет, фу, некрасиво, а если вот так? Ну, я не знаю. Наверное, пусть будет вот так вот, и хвостики тоже, наверное, делать так. Такой же хвостик, а где? но здесь хвоста такого же, наверное, и нету, так что прическу придется тоже, наверное, поменять. Вот такое вот будет в тему как бы. Вот будет в тему вот так вот. Э -э, потом э -э, аксессуары я не буду ничего так сильно э -э, выпендриваться, потому что как мне э -э, нравится и так. Потом бори костюмчики. Я, наверное, тоже этого делать не буду, потому что поняшек такого, в принципе, и нету. Я сделаю ей вот такого вот, вот такие вот штуки, только вот такого вот, наверное, э -э -э фиолетового цвета. Нет, чуть-чуть посветлее фиолетовый. Еще после такого вот нормального цвета. <DNA> вот и все. У нас с вами вышла вот такая вот поняха. Вот. Ну, а кому понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!